Всем привет, ребят, с вами я, Глеб, и сегодня я буду показывать, как я ломаю коробки, это мое любимое дело. Я не хочу берем вот концерт молоточек, вот это поврести. Ну что такое? Это домик. Дальше идет. Что тут? Вот эта же сторона откуда? Ладно. Какая-то штучка. Дырочка. Нет, я был сам из сели. Смотрите, вот тут кабина коробка. Да? Вот тебе их. Короче, это коробка уже. Все. Не знаю, почему еще не поможем. Здесь тоже. Грязь. Смотри, что есть. Полина. Пирогот. А погоди. Все, продолжаю ломать коробку. Надеюсь, что там пауки закрылись. Тут уже никто кому-нибудь присылает. Прыгни на нее. А если... А если прыгну? Ничего не случилось. Тут уже никто никому ничего не будет присылать. А лучше вот так. Кота на молоток. Иди. Пауки не там не лазят. Я ее там первого кушали, а вторую сбежал. Нет, если бывает фонарик. Сама фонарик.
Ну, ладно. Всем подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем пока. Выключай. Давай. Так, продолжаем. Давай, не надо этот пенопласт не ломай, пожалуйста. Ладно. Пенопласт не ломай.